вчера признался, что... Ой! Третий сезон, и это пока первый экстра раунд. Если каждый сейчас будет свое мнение говорить, тогда у нас будет не махач, а что попало. Да. Лев в своей красе. Раздергивает, распрыгивается. Всем привет, меня зовут Петр Шукан, 42 года. Приехал из Белоруссии, города Светлогорска. Сейчас живу в Киеве. Подготовку проходил месяц в зале Академия Париматч. Готов, самочувствие замечательное. Соперника не знаю, поэтому о преимуществах поговорим после боя, наверное. Ему вернуться домой в нормальном настроении, живым, здоровым. Ну, а мне победы. Настроен отлично. Здравствуйте, меня зовут Олег Сергеевич, я киевлянин. Пришел на проект попробовать себя в новом направлении, подраться на голых кулаках. Своим преимуществом считаю боевой опыт в ринге, морально-волевые качества, не сдаваться, побеждать. Особо к поединку не готовился, так как много работаю. Провел 5 тренировок за 2 недели, сбросил 5 килограмм веса. Сопернику ничего желать не буду, так как победа будет за мной. Устрою махач кровавый. Наши следующие бойцы. Самая возрастная пара сегодняшнего вечера. И поприветствуем первого бойца. Шукан Петр. Представитель из города Киев. Его рост 184, вес 78 и ему 42 года. Петр победитель и призер международных турниров по боксу. После 25 лет закончил свою карьеру в профессиональном спорте. Давайте его поддержим. И его соперник Сенник Олег. Олег также представляет город Киев. Его рост 178, вес 77 и ему 44 года. Призер чемпионата в городе Киеве, Чернигове. Кандидат в мастера спорта по боксу в 2013 году. Год назад участвовал в профессиональном поединке с Пилипчуком Александром. Посвятил всю жизнь боксу и хочет учить подрастающее поколение. Давайте поддержим бойца. Я думаю, этот поединок яркий пример для молодежи и подрастающего поколения, поэтому этим бойцам особенно нужна и важна ваша поддержка, друзья. Бойцы в центр. Ух, сейчас будет что-то. Коротко о правилах. Затылочная часть, височная часть, позвоночный столб мы не бьем. Слушаем мои команды, после команды стоп не работаем. Никакой борцовской техники. Чистый кулачный бой. Пожали друг другу руки.
Судьи готовы? Судьи готовы? Первый раунд, время, бой! Так, дорогие друзья, у нас уникальное событие. Самые возрастные бойцы Махача. В черных тейпах у нас Шукан Петр. В желтых тейпах у нас Сеник Олег. И сразу же Олег начинает прессинговать Петра. Знаешь, я бы так сказал, это максимально пожилой бой, но это самый ожидаемый мой бой был. Ты знаешь, смотри, как для... Есть, у них в обоих база попадает бокса. и... Да, сейчас пока Петр уже работает, первый номер поддавливает. И отлично попадает. Два отлично четких попадания с обеих рук. Сейчас поддавливает Петр. Пристреливается Олег. Еще одно попадает прямо в лоб, и уже печень прошивает. Петр добавляет туда прямой. Великолепно. Смотри, как разбивает, как работает корпусом Петр. Ой-ой-ой, слушай. Ну я тебе хочу сказать, Олег тоже не дает заднюю, не сдается. И отбивается, отстреливается, но за счет длины рук Петру удобнее расстреливать. Олега. Какие хорошие. Что? Зуб вылетел. Опа-на. Талисман. Петр. А вот и Петр. Вот это да! Вот это сила. Зуб. Смотри, как он настреливает ему прямыми почтальонами, как он накидывает. Ой, еще и в корпус добавляет. Боже, как он его разбивает. Слушай, ну я вижу... Это невероятное зрелище. Я вижу, Олег тоже заряжается там на атаку, видишь, немного поджимается, подбирается, но смотри, как красиво работает, обман. Пока что Олег выжидает, но Петр прессингует его по полной. И работает очень разносторонне, то есть Да. Он делает абсолютно разные атаки, то есть нету у него какой... Сейчас он провалил, добавляет и просто разбивает сейчас вокруг, возле мешков пятится назад. Какие у него апперкоты? Апперкоты просто закидывает сдалека, пытается спасти сейчас Олег. дальние Он сдалека вообще просто великолепный бой, дорогие друзья. Первый раунд это что-то реально. У меня аж в какой-то момент просто прошла дрожь по телу и мурашки, когда выпал у него зуб. Я просто он выплевывает капу, и у него выпадает зуб. Это вообще что? Вот зачем нужна капа, чтобы все зубы были вместе. Да, в одном месте. Бойцы, 5 секунд. Судьи готовы? Судьи готовы? Второй раунд. Одержание бойцов. Бой! Видно все только на опыте. Видно, как он на опыте делает. Сейчас джебами перестреливаются спортсмены. Немного не достает Олег. И сейчас взорвался. Олег немного попал, да? Стоп! Раз, два, 3, готов? 4, реагируй. Бой! И сейчас отвечает Олег. Пробивает. Смотри, как он скрывает свои удары. Мастерски. Очень прицельная. Да. Очень прицельная. Точность 100%. Правый живот и боковой левый ногу. Да, есть подсказка от тренера. Потихоньку сейчас Олег уже начинает пристреливаться, подбираться к Петру. И видно, что сейчас, я думаю,
Ой, как он отбивает ему по корпусу боковыми. И попадает боковым ему прям в бороду. Уже начинает больше качать. Оу! Насколько точный был удар! Насколько точный удар был! 3, 4. Какая великолепная техника у Петра. Мне чем-то напоминает Петр Пашу Павлова вот этими такими точными хлесткими ударами. Разбивает и просто да, посмотри, что он делает с соперником. Да, выбросили полотенце, и это победа техническим нокаутом. Бойцы на оглашение. В данном поединке остановкой угла во втором раунде на 1 минуте 35 секунде победу одержал Шукан Петр. Это настоящая старая школа. Я думаю, эти бойцы могут дать прикурить, наверное, половине молодого дивизиона в Махаче. Заслуживают уважения. Пожалуйста, поддержите их еще раз. Настоящие воины. Вам хочется обращаться прям, дядя Олег. Поздравляю вас с дебютом. Невероятную закатили рубку. Как ваши ощущения? Все супер, класс. Хотел еще подраться. Спасибо, что разрешили побоксировать здесь, поучаствовать у вас. Надеюсь, еще пригласить. Я думаю, мы еще увидимся с вами. Спасибо. Спасибо большое. Я удивляюсь, как Петр, с каким хладнокровием он увидел вылетевший зуб, подошел, как будто это каждый день бывает. Поднял его там, положил потом, а потом положил в кармашек аккуратно, как будто там под подушку зубной феи его сегодня оставят. Вы большой молодец, поздравляю вас с победой. Очень яркий дебют, ничего страшного, все же свои. Я не знаю, что сказать, просто молодые ребята, берите пример с настоящих мужчин, как Олег и Петр. Скажите, пожалуйста, несколько слов. Спасибо. О, свистеть начал. Спасибо. В первую очередь хочу сказать спасибо организации, организаторам, судьям. Смешно, да. Огромное спасибо, что предоставили мне возможность вспомнить, испытать все эти чувства, эмоции перед соревнованиями, во время, после. Это круто. Я 20 лет уже такого не испытывал. Надеюсь, еще раз испытаю. Еще пользуясь случаем. У меня сегодня у мамы день рождения. Моей мамы день рождения. Но она в Беларуси. Если она вдруг увидит этот эфир, там где-то в интернете, хочу пожелать ей здоровья, чтобы она меня, всех нас, родных, близких, радовала еще долго-долго.
моим деткам Ваня, Сережа, Настя. У меня 3, да. Я их очень люблю. Это высшее достижение в моей жизни. Это мои дети. Ну, ребята, всем спасибо. Все сила, супер. Кто выходит сюда, это уже победа над самим собой. Спасибо, эмоции переполняют. Самый крутой и зрелищный поединок этого вечера, и ребята заслуживают бонус. Мне просто не простит жена. Я ее очень люблю, Женечка. Она очень не хотела, чтобы я сюда шел. Но нашли компромисс. И вот я здесь. Спасибо ей. Я ее очень люблю. Спасибо. Я думаю, она вас простит. Послушай мнение нашего жюри. Начнем с Саши. Бой просто супер. Кайфанули. Все зрители, я тоже думаю, от этого боя кайфанули. Что здесь сказать? Здесь победила молодость, я так понимаю. 42-44. Тут явное преимущество было у человека. Так что бой супер. Я считаю, секундант правильно сделал, что выбросил полотенце, потому что вы же сюда пришли кайфануть, получили удовольствие, адреналинчик, все, да. Лучше здоровые придете, это... Тебе, может, оппонент подарит сувенир на добытый в тяжелом бою. Да, вообще, ну, я реально получил удовольствие. Молодцы. Андрюх, я думаю, за выбитый зуб бонус тоже надо давать. 100%. На самом деле, очень крутой бой. Вы показали, что пороха в пороховницах еще ого-го. Настоящие мужики. И вы показали молодежи, как нужно это делать. Красавцы. Супер бой. Да, бой был на самом деле очень крутой. Не мне вам что-то советовать, рекомендовать. Вы так знаете, вы крутые, вы настоящие мужики, так держать. Показывайте дальше пример подрастающему поколению. Маму, с днем рождения еще раз. Еще раз спасибо, уважение бойцам. Поддержите их, пожалуйста. Всем привет, меня зовут Влад, по прозвищу Бесстрашный. Я приехал с города Житомир, участвовал в прошлом сезоне Махача, одержал победу. Мне очень понравилось, решил приехать и закрепить себя в этом весе. Гран-при не знаю, ли у меня получится выиграть, поскольку я не сильно мастеровитый боец, я так более уличный. Настроенный бой у меня вообще хороший, приехал закрепиться и победить уверенно. Всем спасибо. Всем привет! Меня зовут Блинкевич Александр, и я приехал из города Борисполь для того, чтобы проявить себя, подраться, ну и, конечно же, заработать денег. Сопернику хочу пожелать удачи, главное без травм, покажем красивый зрелищный бой. Всем спорт! И наши следующие бойцы. И поприветствуем первого бойца, Пастушенко Владислав, по прозвищу Бесстрашный. Представитель из города Житомир. Его рост 188, вес 84, и ему 23 года. Имеет первый разряд по кикбоксингу. Чемпион Волынской Житомирской области по кикбоксингу. В прошлом поединке закатил отличную рубку с Галаевым Русланом по прозвищу Чеклун. Надеюсь, сегодня ты проявишь себя так же. Также хочу от себя добавить, у Влада сейчас небольшие проблемы с законом. И он сидел дома на домашнем аресте. Его отпустили сегодня для нас на 1 день. Так что давайте его поддержим. Тренировался он дома в квартире. Не знаю. Реально, сидел в квартире, тренировался.
И поприветствуем его оппонента, Гринкевич Александр. Саша приехал к нам из города Борисполь. Его рост 188, вес 83, и ему 20 лет. Призер Украины по тэквондо, призер Киевской области по хортингу. Дебютант в нашем промоушене. Давайте поддержим этого бойца. Бойцы на середину. Напоминаю правила. Височная, затылочная, позвоночная часть мы не бьем. Соблюдаем правила. Мы с ними ознакомлены. Соблюдаем. Слушаем мои команды. После команды стоп не работаем. Пожали друг другу руки. Давай, Саня, давай. Судьи готовы? Судьи готовы? Первый раунд. Время. Бой! Так, дорогие друзья, у нас в черных тейпах Бесстрашный, в желтых тейпах у нас Гринкевич Александр. Александр пока кружит вокруг и залетает, так решил залететь, так, залепить свой оверхенд. Пока Бесстрашный пристреливается к ним. Пытается подбирается. Есть первое попадание от первый клинч у ребят, пока набрасывает по корпусу. Слушай, пошел вперед Александр. Отличный джеб от Бесстрашного. Откровенно так полетел на Александра. Бой! Отлично. О, сейчас Бесстрашный отлично встретил. Попал плотным. Александр набрасывает удары по корпусу. Последние 2 года он занимался боксом. Прижал, хороший такой клинч взял. Да. Даже и есть, да, вот этим самым удар, я так понимаю, это был либо удар в открытый глаз, либо попадание пальцем. Ребята, бой кулачный. Бой! Так, бой продолжается. В желтых тейпах у нас Александр. В черных тейпах Бесстрашный. Бесстрашный сразу полетел. Бэксис хотел выкинуть Александр. Оу, сейчас отлично с боковыми. Так набрасывал Бесстрашный. Вновь Алексей. Идет у нас борьба возле мешков. Поменялись. Да, пока из клинча пытается набрасывать Бесстрашный. Неплохо у него получается. В клинч оттолкнул, удар в клинч. Да, бойцы вновь на дистанции. И Бесстрашный так подпирал. О, отличный правый. Вау, вот этот правый от Бесстрашного, он точно в цель. С одного удара. 3. Нереально. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Все, бой окончен, и Бесстрашный. Победа в первом раунде, дорогие друзья. Очень быстро, очень уверенно. Бойцы на оглашение. В данном поединке на 1-й минуте 56 секунде в первом раунде победу одержал Пастушенко Владислав по прозвищу Бесстрашный. Отличный бой. Не ожидал я на самом деле от Саши такого сопротивления. Молодец. Поздравляю тебя с дебютом. Немножко тебе не хватило. Скажи, пожалуйста, как оценишь своего оппонента?
Ну, оппонент хороший, работать с ним можно. Если честно, ожидал большего, не в обиду. Хоть я и проиграл, но функционала мне немного не хватило. Потренируюсь, еще встанем с тобой. Всем привет, кто приехал поддержать всех бойцов, это важно очень сильно. Я тебе хочу сказать больше, но я вообще не тренировался к этому бою. Ни одного дня я не был в зале. У меня не было ни одного спарринга. Ты можешь посмотреть в Житомир.Инфо, там туда-сюда. Да. А так хочу сказать спасибо своей семье, маме, папе, девочке, своей сыну. И хочу дать своему сыну обещание сейчас на эту всю камеру. Сына, батя, у тебя будет нормально, не будет преступником, будет все четко. Будем тренироваться, расти. Хочу сказать спасибо своему другу, мастеру спорта по боксу, Рустаму Пашаеву, приехал меня поддержать. Вместе тренируемся, тренируем в Житомире бокс, так что подтягивайтесь, будем тренироваться. Но я жду, чтобы ему боль дали, да, чтобы он себя проявил, показал, как надо бить. Да. А так, спасибо тебе, Андрюха. Ты очень крутой. Спасибо. У нас классный лысый дядька в хардкоре такой себе. Пряничный чисто такой мужичок. Спасибо большое, Влад, спасибо. Послушай мнение нашего жюри. Начнем с Артема. Да, бой, в принципе, неплохой. Ну, Саш, если честно, ты говоришь Бесстрашному, что от него большего ожидал. Ну, мы от тебя тоже немного большего бы хотели, знаешь, увидеть, прежде чем такое говорить. Потому что, ну, ты сказал... Функционалка, как бы, ну ты вначале там не особо, да, так форсировал события, поэтому мы тоже надеемся тебя увидеть большего, надеемся тебя еще раз здесь увидеть. Бесстрашный, тебе желаю, чтобы твой сын помог тебе встать на правильный путь. Сын — это огромнейшая мотивация для отца, поэтому давай, рви всех вперед. Мужики, давайте сначала делать действия, а потом уже выкидывать громкие слова и фразы. Все-таки, да? С уважением каким-то нужно относиться. Красавчик, с победой тебя. Ты подтягивай технику, и будет все у вас хорошо. А тебя мы надеемся увидеть еще здесь. Еще хотел бы сказать спасибо своему другу Жене Моряку, который меня вообще смотивировал на это все. После первого боя мы с ним познакомились, и до сих пор мы тесно общаемся уже год. И как бы я первый пацан с Украины, который представляет его официальную команду. И скоро будет большая команда, будем нормально ехать, короче. Будем нормально шагать, и будет все нормально у нормальных пацанов. Тебе, Андрюха, еще раз спасибо за то, что простым именно пацанам даешь. Как-то, ну, те, что оступаются, сносят заборы, понял? Спасибо большое. Влад, с победой тебя. У тебя есть огромная мотивация, твой сын. Мы надеемся увидеть тебя еще сильнее здесь. И то, что ты не тренировался дома, это говорит о себе. То есть ты, если начнешь там спарринговать, это ты намного ярче заявишь о себе. А вот вопрос к Андрюхе конкретно. Ты вышел и говоришь, не ожидал от тебя такого сопротивления? Это ты что, хотел изначально его слить или что? Нет, ну, равный бой, равные противники, да. На самом деле. Ну, здесь такое, опять же, физуха. Ну, посмотри, вот разница же есть в функционалке, как говорит Тёма. Да, просто так вышел, говорит, типа, не ожидал от тебя такого сопротивления, конечно. Нет, ну, Сань, на самом деле, тебе я думал, тоже... что Влад будет активнее идти работать, он дольше его держал, на самом деле. Поэтому такое. Сань, тебе есть над чем работать. Вернешься сильнее, я в этом уверен. Мы еще увидим тебя, и ты покажешь, как надо правильно бить. С победой. Андрюха, я тоже, ты сказал, я не ожидал, я тоже увидел просто антрометрию, да, и тоже я не ожидал, но было очень классно, как бы у тебя есть будущее, тебе надо чуть поработать над ударами, над защитами, и очень было классно. Я этого не ожидал. Как бы, у тебя, как ты говоришь, что ты не тренировался, что ты сидел дома, то у тебя, если ты будешь тренироваться, то у тебя есть большое будущее в этом. Да, удачи. Спасибо, Серега. Еще добавить хочешь? Не. Пожать руки? Спасибо бойцам. Красивый зрелищный бой.
зовут Егор, я из Киева. Приехал сюда заработать денежек, чтобы съездить с моей любимой на отдых. Развивал силовую выносливость, так как считаю, что в этих боях это очень важно. Нужно продышать в интенсивном темпе, продраться 3 раунда. Вот. Ну, бил по лапам, спарринговал с боксерами, хотя сам борец. Сопернику ничего не хочу пожелать, пусть придет, покажем красивый бой. А мой настрой на бой – это что-то между «я в ужасе» и «я сам ужас». Только я не могу понять до конца, что именно. Привіт всім, звати мене Вадим, приїхав з міста Рівне. Приїхав з ціллю заробитися і показати себе. Преимущество в бою – це заряджені руки. До бою готувався, в принципі, інтенсивно. Настрій на бій супер. Супернику бажати нічого не буду, так як це мій суперник, але глядачам хорошого і цікавого перегляду. Всім спорт. Наша следующая пара. И поприветствуем первого бойца. Иванов Егор по прозвищу Маэстро. Представитель из города Киев. Его рост 177, вес 79 и ему 33 года. Мастер спорта по панкратиону, мастер спорта по фрифайту, многократный чемпион Киева и всеукраинских соревнований. Единственное, за что переживает Егор, чтобы он не поломал руки, так как он не сможет играть на пианино. Давайте поддержим бойца. И поприветствуем его оппонента, Смолинский Вадим по прозвищу Вадяха. Вадим приехал из города Ровно. Его рост 178, вес 79 и ему 23 года. КМС по боксу, победитель международных соревнований по боксу, чемпион Ровенской области по боксу, кикбоксингу и ММА. Имеет за плечами 2 профбоя в ММА с рекордом 2-0. Давайте поддержим бойца и пожелаем ему удачи. Бойцы в центр. С правилами ознакомлены. Самое главное, сочные, затылочные части не бьем, позвоночный столб не бьем, ниже пояса не ныряем, не опускаемся. Никакой борцовской техники. Спиной не поворачиваемся. Красивый, честный, кулачный бой. Слушаем мои команды, после команды стоп не работаем. Пожали руки. Судьи готовы? Готовы. Первый раунд, время, бой! Итак, у нас 2 дебютанта в черных тейпах. У нас Маэстро, в желтых тейпах у нас Вадяха. 2 дебютанта. Сейчас хорошо насыпает Вадяха, пытается спастись в клинче. Видно, что опыт ММА. Жестко работает, дерзко работает, я бы даже сказал бы, Вадяха. Какие-то моменты просто откровенно наказывает он Маэстро. Думаю, Маэстро нужно подсобраться немного. Отлично уклоняется от джеба Маэстро. Да, в принципе, он от ударов уходит неплохо. Просто пока сам ничего не предложил в атаке. Я думаю, пока пристреливается, прощупывает.
Да, тем более для него это первый раз. Ух, и вот здесь джабом попал немного Вадяха. Ну, Вадяха не спит. Он постоянно, видишь, на контроле. Контролирует дистанцию. Да, вот смотри, как жестко встретил. Стоп! Ручки предупреждение. Бой продолжается. Видим, что немного уже... Немного попал где-то в область... Работаем. Где-то за ухо, либо затылок. Попал он в маэстро. Ну как? Второе предупреждение. Ты услышал? Второе предупреждение. За что ты ноги проходишь? Бой! Да, маэстро. Видно. Ну, вот пытался маятничком так сблизиться, и... но не получилось ничего выбросить серьезного. Бой! Подбирается. Вновь вот этими на уклонах. Немного подскользнулся, даже если не ошибаюсь, маэстро. Да, когда уклоняясь от удара, им нужно возвращаться с ударом своим. А он уходит и в конечном итоге ничем не отвечает. И потом начинает попадать Вадяха. Однозначно раунд за Вадяхой. Пять секунд готовность. Судьи готовы? Готовы? Разошлись. Второй раунд, время! Бой! Тем не менее, у нас второй раунд. Стоп! Слишком низко нырнул маэстро. Ему надо просто с оверхендом залетать. Вот он уходит и проходит в ноги. Нужно вставать с ударом, с апперкотом, например, отсюда. Потому что он так низко уходит. Оттуда Да, можно хороший апперкот под левую ручку запустить, под джаб. И вновь, да, видишь, хорош в атаке сейчас. Стоп! Хорош в атаке сейчас был Вадяха. Ты, да, вот, джебик, постоянно встреча. Вот, хорошо, правильно. Да, еще. Пропускает все больше и больше, пропускает маэстро. Ну и опять же видим, что маэстро много чего не выбрасывает. То есть так буквально раз-два и больше укрывается, уходит, там клинчует. Сейчас подключает уже наконец-то переднюю руку маэстро. По маэстро видно, что он в принципе заряженный. Стоп! Предупреждение за работу плечом. Работаем, бой! И вот опять прошел маятник. Ну и что? И к чему этот маятник? Чтобы в клинч войти. Сейчас, конечно, неплохо было. Видно уже левый глаз гематомом под левым глазом у маэстро. Вот если бы Супермен панч он запустил бы, было бы круто, но... Стоп! Бой! Одиночный. Одиночный здесь. Раз и здесь. Подсказываю, да, уже Вадяхе, что нужно поднимать апперкотами. Покажи, легко. Больше сгруппирования. Вот, в принципе, сейчас чего маэстро ждет, я не понимаю. Последние 10 секунд второго раунда. Работаем, работаем, бой! И да, конец второго раунда. Маэстро у нас до сих пор не включился.
секунд готовность. Судьи готовы? Готовы? Если в ММА ты можешь поклинчевать, там, прижать к сетке, да, какую-то там, доминировать позицию, там, ну здесь... То здесь клинч это просто патовая ситуация. Влево-право, да, влево, да. Не давай попадать, не давай, он не попадет. Только Пижон мастерски владеет клинчем. Такой стройный джеб, как год. Добавил и все, больше попадает. Добавляет правой хорошо. Прям в гематому. Стоп! Дублируй через руку, дублируй через руку. Дублируй через руку. У маэстро левая часть лица. Больше опухает, но вот наконец-то выпустил. Попал хорошо правым боковым. И вот если бы сейчас он еще подкрутил, то было бы уже конкурентный бой. Но это, по-моему, было после того, как рефери сказал стоп. После того, как рефери сказал стоп. Команда стоп. Ничего страшного. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну вот вновь, да, вот, больше работает, больше начинает включаться маэстро. Водяка пытается его усмирить в клинче, связать. Какая большая гематома сейчас на левой части лица у маэстро. 30 секунд, давайте поддержим бойцов. Чувствуется база смешанных единоборств. Да, опять восстановился Водяха и опять атакует. И опять попадает в гематому. Мне нравится, как Водяха действует, когда под него ныряет маэстро. Он апперкотом его поднимает через руку буквально. Сейчас хорош в атаке, забирает. Превосходная концовка. Бойцы на оглашение. В данном поединке единогласным решением судей победу одержал Смолинский Вадим по прозвищу Водяха. Хороший бой. База ММА у Егора чувствовалась. Егор, поздравляю тебя в любом случае с дебютом. Настоящий мужик. Скажи, пожалуйста, несколько слов. Я дам ему сейчас. Было весело. Дайте лед. Сейчас песенку спою. Ну ничего страшного. На, держи. Кау-кау-кау-кау. Молодец, ты красавчик. Ну, я лет с 16, когда фильм Fight Club увидел в первый раз, мы с дружбаном, я еще не занимался, я 18 только начал заниматься. Говорит, давай попиздимся, давай, там пиво напили, все такое. В песочницу зашли, стали и бьем друг друга, но так слабо. И в лицо никто не бьет. Сым, короче. Вот. Потом 18 стал уже мы с ним набухались еще раз, а я уже занимался. Я ему как дал в ебальник. Фух, короче. Но это был один удар. А вот такой драки у меня еще
не было. Ну, разве что под сельпо, возле маршрутки, но то не считается. Вот, было весело реально. Мне понравилось, что я в очередной раз убедился, что одно из качеств бойцов, очень важно, это держать удар. Я считаю, что я нормально держу удар. Да. В остальном, еще хочу сказать насчет соперника. Я очень заценил татуху. Вот именно, знаешь, не портак, не фуфло какое-то. Я еще на фотке увеличил, напишу: быть, а не казаться. Бить, а не касаться. Я думаю, быть, а не казаться, ебать, даже то, к чему я вот иду всю жизнь, типа. Вот. Ну, короче, всем спасибо, было весело. Надеюсь, сюда еще приду, чуть-чуть боксик подтяну. И еще устрою вам тут шоу. Придет. Да. Спасибо. Хорош. Держи. С Егором залетайте к нам на тренировки, к Вячеславу Владимировичу. Еще хотел спасибо большое сказать моим секундантам и друзьям. Ну, Егору Ломаке, Игорю Потере, Доку. Вот мой доктор, врач со мной. И Коля, ник-напарник. Вот это мои, короче, да, банда моя. Министерство Гатильни. Министерство Гатильни. Без команды никак. Ребята молодцы. Вадюха, с победой тебя. Закатил яркую рубку. Как тебе ощущения? Ощущення прикольні. Що можу сказати? Ну, багатословності не буде. Хотів би просто подякувати друзям, рідним, близьким за підтримку. Також хотів би передати привіт пацанам. Ровенська двіжуха. Хотілося, звісно, показати себе краще трохи, але не зміг. Просто, як можу сказати, не моя вага просто. Не готувався так, як потрібно. Але заруба вийшла нормально. Охуенно. Спасибо. Спасибо бойцам. Послушаем жюри наше. Все было круто, Вадик. Тебя с победой. Я не знаю, почему Егор не включился в первом раунде и со втором. В третьем, как сумасшедший, просто, блядь, начал забивать по корпусу. А что было в первом, во втором? Что мешало? Я не могу понять. Пытался прочувствовать, Братан, долго ты чувствовал, я тебе так скажу. Фильм «Большой ключ» смотрел? Я смотрелся. Вот, я типа фильмов насмотрелся. Короче, ты решил сначала получить, а потом работать, правильно? Ну да, это такой сценарий, жанр. То есть... у нас здесь не сценарий, к сожалению. У нас здесь именно бои кулачные, и здесь непредсказуемо все. Красавчик, подтягивай бокс, и все у тебя будет. Тебя еще раз с победой. Красивый бой, спасибо вам, ребят. Маэстро уже ушел, но я думаю, лучше... Да, слушайте, борцуха, команда сломанной ушами, да, вам не здесь. Вот здесь нужно через время, как босс... реально смотрю, чисто избиение было. В одни ворота, только в третьем ты включился на полоборота. Мог больше, мог лучше, но автоматический проход в ноги. Ты не бросал, но... Хотел, да, борьба, чувствуется борьба. Работал, борьба, у тебя там где-то сидит борьба, и выгнать ее будет тяжело. Ой, тяжело будет. Поэтому задумайся. Сюда с хорошей ударкой было бы классно. Потому что дух есть, понимаешь, дух есть, борода крепкая, уши красивые, но ударочку нужно подтянуть. Сейчас я вкратце. Егор, красавчик. Вадим, поздравляю с победой, все четко, но боец не твоего уровня, скажу честно. На твой стиль, на твою технику посмотреть нужно с другим бойцом. А так ты сам прекрасно знаешь. Поздравляю еще раз. Первый раз с дебютом тебе. Пусть Саша скажет, а потом добавлю. Что, молодцы, хороший бой. Поздравляю. И тебе хотел сказать, ты говоришь, типа, себя не проявил. Ничего себе, посмотреть человека на лицо, блин. Просто, блядь. Это же надо было еще попасть-то. На самом деле, Паш, у Егора очень хорошая ударка. Мы со Славой Сенченко его смотрели. Я тебе серьезно говорю, просто мы тоже не понимали. Он хорошо сокращает дистанцию, но он не бил. У него очень хорошая ударка. Я думаю, Егор еще его раскроет
Ломака. И Егор Маэстро себя покажет. Все, ждем вас еще, бойцов. Сейчас Паша добавит. Слушай, я думаю, что он сегодня просто был гуманный сильно. У него, наверное, знаешь, что-то... Садомаза включилась. Сделай мне больно, я тебя люблю. Знаешь, такое... Господи, помилуй. Не зря они в футболке сегодня пришли. Вот не зря. Подай, щеку поставил одну. У Егора просто сегодня в мозгах был Бах, там Моцарт, но не бой, мне кажется. Спасибо, мы увидим еще бойцов этих. Заслуживают бонуса.